парень увидел упавшего в воду птенца и решил помочь ему. Он нашел ветку рядом и аккуратно помог птенцу зацепиться и выбраться. Его крылья были повреждены и намокшие, поэтому ему не сразу удалось ухватиться и выбраться. Сам птенец не мог лететь, и нужно было время, чтобы восстановиться. Парень не мог его просто вот так бросить на земле без сил, поэтому решил забрать его домой и дать отдохнуть. Птица совсем не сопротивлялась и легко принимал помощь человека. Мужчина накормил ее и оставил отдыхать. Птица прожила у него некоторое время, и они очень подружились. Как только ей стало лучше, парень сделал для нее кормушку и поселил гостью у дома. Теперь птица могла спокойно и свободно летать, и в любое время прилетала полакомиться вкусностями, которые парень каждый день оставлял для нее в кормушке. Хоть птица и жила теперь своей жизнью, но никогда не забывала прилетать к спасителю и каждый раз говорить спасибо.